Итак, всем доброго раннего утра. Еще один ритуал в вашу копилку для того, чтобы вам жилось легче. Дорогие друзья, если вы заметили, я дарю различные ритуалы и различных национальностей, этносов на различных языках. Некоторые языки я знаю бегло и свободно, на некоторых могу составить ритуалы, потому что знаю основные принципы магии. Многое мне передалось, многое мне отправлялось с разных стран. И вы сами видели, я вам показывала и старинные книги, я вам показывала и рукописи людей, которые мне отправляли. Некоторые вещи я могла подарить вам напрямую, имея такую возможность. Некоторые из них работы мои семейные, моих бабушек, их подруг. Некоторые я могла взять только за основу и создать на этой основе свое, поскольку нельзя было передавать именно в том виде, в котором есть, не имела я на это права. Одним словом, все это передано вам, вот это огромное наследие. И все эти каналы, которые открыты на разных языках, представляющие меня и говорящие о моем творчестве, и дочерние каналы, и каналы, которые люди открывают, где показывают мои работы авторские, да, в своем исполнении. Все эти благодарности, голосовые и прочее, прочее, это все начало образования, знаете, такой избранной касты людей. Людей, которые знают эту тайну, которая совсем не тайна, которая открыта и всем показана, и всем подарена. Просто не каждый желает менять свою жизнь. Одним словом, это люди, которые не поленились менять свою жизнь благодаря этим работам. Но мои работы, они все очень продуманные, да, детально, и не случайные они. Ничего случайного или просто так для красоты в моих ритуалах не существует. Я вам сейчас объясню, почему. Дело в том, что ритуалы денежные, например, на великое богатство, там нужно, значит, алтари, там нужны украшения и прочее. Я вам говорила, это уже делают люди, которые добились успеха в остальных моих работах, и они могут себе позволить, они уже достигли определенного уровня, и они с радостью подготавливают такие алтари и прочее, прочее. Но когда у человека неудача, безденежье, постоянные денежные препятствия, блоки, у него нет желания для доброе утро, для алтаря, у него нет желания особо, знаете, собираться, особо подготавливаться. Ему нужно что-то такое, что откроет ему дорогу, быстро поможет, а потом он, чем больше будет расти в этой сфере, чем больше будет получать и получать, эм, тем вдохновленнее он будет это все делать, сами понимаете. Одна победа влечет вторую победу и так далее. Когда у человека безденежье или когда у человека какие-то денежные блоки, вот, ну, не идет дело, вот уже должно, вот ни в какую, да, или человек привез определенный товар, хотели, вдруг передумали. То есть у него просто дело стоит, и жизненно важный вопрос просто жизни и смерти, но ничего никуда не передвигается. Вот что делать? Я очень много вам давала ритуалов: и сжечь денежные застои, денежные блоки, и смыть бедность, испугнуть бедность, и убрать безденежье, да, и, ну, очень много, скинуть с себя бедность. Вот все это вы можете делать, это все в совокупности даст замечательный результат. Но э, нужны и ритуалы такие быстрые, эффективные и очень сильные. Вот один из этих ритуалов, связанный со стихией огня и воздуха, атмосферы.
То есть здесь, значит, взаимодействует огонь и ветер. Сжечь эту бедность, эти денежные блоки, и отдать ветрам, чтобы они унесли. Работает очень быстро. Сила огня, она могущественна. Вообще энергия огня. Вселенная состоит из энергии огня. Звезды это огонь, солнце это огонь, да? Небесное светило огонь, и даже небесные камни обладают силой огня, потому что они все такие раскаленные просто. Огонь – это вселенская сила. Многие народы поклонялись огню, поклонялись солнцу как Богу, как божеству. Поэтому сила огня очень быстро срабатывает. В магии все взаимосвязано. Как-нибудь я продолжу цикл «Тайна заговора» и объясню вам уже все это связанное более так подробно. Итак, вот как по-быстрому убрать денежный блок, чтобы у вас посыпались заказы, чтобы, ну вот, что-то вот уже должно вот сейчас быть, и ни в какую. Быстро это все открыть. Значит, ритуальный костер, сжигающий безденежье. Еще раз говорю, я уже очень много вам давала этих ритуалов, но я считаю, что лишним не будет. Ритуальный костер, сжигающий безденежье. Денежную силу нужно все время обновлять. Это очень капризная сила. Очень капризная сила Вселенной. Она требует подпитки постоянной. Поэтому как только у вас начинается чуть-чуть не то, сразу делайте подобные ритуалы. Почему? Мы живем среди таких людей, которые тут же замечают у тебя перемены. Вот у тебя появилась машина, тут же заметили соседи, все друзья, все остальное, понимаете? И, может быть, на ровном месте просто у тебя стукнет мотор. И не удивляйся. Почему так случится? Да потому что ты выделилась из толпы. Вот ты купила шубу, ты спускаешься в лифте, просто спускаешься, выходишь, а там вот там бабки какие-то сидят, соседи твои. Вот ты спустилась в шубе, здравствуйте, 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 а сами сразу глазами тебя сверлят. А, шуба новая, интересно, сколько же она дала? Кто ж ее так спонсирует, интересно? Это ж где ж она работает, интересно? Понимаете, мы живем среди очень завистливого народа, и неважно в какой республике, все совковский менталитет. И как только вы хоть немного выделяетесь из толпы, знайте, что вы сразу стали мишенью с глаза. И тут же начинаются маленькие, большие неудачи. То есть вы начинаете платить тем духам, которые отправлены, вот эти вот посыльные силы, да, они приходят в вашу жизнь и начинают брать у вас энергию. Самая уязвимая энергия – это энергия денег. И вот вы замечаете, люди должны были прийти, что-то передумали, что-то не то случилось. Что-то в моем магазине весь день был народ, что-то в последнее время мало стало. Что происходит, не могу понять. Что-то заказывали, передумали. Берите и сделайте. Тут же огонь очистить вашу дорогу к деньгам. Сразу же. Но не ленитесь. Делайте столько раз, сколько надо. С первого раза чуть-чуть откроется, со второго раза еще больше, с третьего поток. И вот так до бесконечности и всегда. Понимаете меня, почему я вам даю эти ритуалы? Каждому подходит своя стихия. Кроме того, когда у человека нет настроения, когда человеку тяжело, плохо на душе, у него нет желания целый алтарь накрывать, у него нет желания целые там ритуалы делать. Вот без настроения он. Но сделать что-нибудь попроще, открыть в этот момент. А потом уже, когда, знаете, аппетит приходит во время еды. Когда человек доволен, радостен, вот у него получилось, он опять делает что-нибудь. У него уже настроение появляется, еще алтари делать, фортуну купить там, и это то, благовоние искать. У него должно быть настроение. Если человек абсолютно в таком мраке сидит, у него нет желания делать очень сложные, очень
емкие такие ритуалы. Для того, чтобы их делать, он должен изначально видеть один результат, второй, третий, вот так вот постепенно подниматься по лестнице, да, жизни. Итак, огонь всегда требует жертву. Огню давали либо древесину, либо хлеб, либо пшеницу кидали туда, чтобы огонь слушал и помогал. Силой огня вы открываете дорогу. И тем более, что это как ритуальный костер, то есть ритуальный костер богов. Итак, начнем. Желательно, если у вас будут каминные спички, ими легче пользоваться. Или возьмите такие вот, я не знаю, там, сухие ветки или большие спички. Ну и можно и маленькими, конечно, если выхода нет. Но должна быть древесина, одним словом, дерево. Итак, вознесу я хвалу великим богам и начну свое колдовство. Шел старик-чародей, нес черный факел, говорил и заговаривал. Гори огонь ритуального костра, ярый огонь, сила пекловая, костер ритуальный, в огне том горит неудача и бедность. Спали огонь, испепели безденежье и безысходность. Очищай огонь и открой огонь дорогу к деньгам, к золотым рудникам, к денежным мешкам, к богатым сундукам. Гори, чади, безденежье жги, всякие препятствия с пути убери, о ритуальный костер. Безденежье мое превратись в пепел, сгинь, а мне отныне мир светил. Гори бедность и неудача, гори в пепел, превращайся, а ты, дорога к деньгам, открывайся. Все безденежье снято, да без возврата. В костре ритуальном сгорела дотла. Так, еще раз. Отвлекаюсь, поскольку не хочу, чтобы огонь тут разбушевался, разгулялся. Вознесу хвалу к великим богам и начну свое колдовство. Шел старик-чародей, нес черный факел, говорил и заговаривал. Гори огонь ритуального костра, ярый огонь, сила пеклевая, костер ритуальный. В огне том горит неудача и бедность. Спали огонь, испепели безденежье и безысходность. Очищающий огонь, очищай огонь и открой огонь дорогу к деньгам, к золотым рудникам, к денежным мешкам, богатым сундукам. Гори, чади, безденежье жги, всякое препятствие с пути убери, о ритуальный костер. Безденежье мое, превратись в пепел, сгинь, а мне мир отныне светил. Так, дальше. Гори бедность и неудача, гори в пепел превращайся, а ты, дорога к деньгам, открывайся. Все безденежье снято, да без возврата. В костре ритуальном сгорело дотла. Работает замечательно. Еще раз делаем последний. Я вообще не сплю. Я Наполеон. Сплю 3 часа. Начали. Вознесу хвалу великим богам и начну свое колдовство. Шел старик-чародей,
Нес черный факел, говорил и заговаривал. Гори огонь ритуального костра. Ярый огонь, сила пеклевая, костер ритуальный. В огне том горит неудача и бедность. Спали огонь, испепели безденежье и безысходность. Очищай огонь и открой огонь дорогу к деньгам, к золотым рудникам, к денежным мешкам, к богатым сундукам. Гори, чади, безденежье жги, всякие препятствия с пути убери. О, ритуальный костер. Безденежье, превратись в пепел, сгинь, а мне мир отныне светил. Гори, бедность и неудача, гори в пепел превращайся, а ты, дорога к деньгам, открывайся. Все безденежье снято, да без возврата. В костре ритуальном сгорело дотла. Ждем, пока сгорит. Это еще не все. Угу. Нет, этот ритуал можно делать в любое время. Дальше. От зависти много я давала ритуалов. Это не единственный, не первый. Так вот, ждете немного, пока полностью это все, значит, закончится и остынет. Вот сказали, все, оставляйте. Да, читать нужно от 6 до 13 раз, смотря насколько у вас сил хватит. Я рекомендую 13 раз лучше читать. Вот оставили эти спички здесь. Значит, чуть-чуть они остыли. Подходите к окну, читаете 3 раза и высыпайте с окна на этот пепел. Прям высыпайте, кидайте. Но оно легкое, ничего с ним не будет. Это такой... Можете даже чем-нибудь так, знаете, растолочь там, чтобы оно было более такое легкое, улетело. Подходите, открывайте, говорите 3 раза. О ветры, властители небес, странствующие вокруг земли, мой зов к вам направлен. Прошу, унесите сей пепел, и следа от неудач не оставляйте. Дорогу мою к деньгам открывайте, а горечь и беда навеки забыты. Дороги открыты, отныне открыты. Еще раз. О ветры, властители небес, странствующие вокруг земли, мой зов к вам направлен. Прошу, унесите сей пепел, и следа от неудач не оставляйте. Дорогу мою к деньгам открывайте, а горечь и беда навеки забыты, дороги открыты, отныне открыты. Еще раз. О ветры, властвующие, властители небес, странствующие вокруг земли, мой зов к вам направлен. Прошу, унесите сей пепел, и следа от неудач не оставляйте. Дорогу мою к деньгам открывайте, а горечь и беда навеки забыты. Дороги открыты, отныне открыты. Заклято. Говорите и высыпайте с окна. В течение этого дня выходите, значит, берете 6 монет на перекрестке, через левое плечо киньте и говорите: бедность по миру идет, а богатство ко мне идет. Извиняюсь, неправильно. Бедность по миру пойдет, а богатство ко мне идет. И, не глядя, уходите. Вот и все. И ваш денежный блок снят. И у вас опять будут полные там заказы, звонки. Не успеете там даже отвечать. Потом снова. Мне некоторые говорили, особенно масонская монета, особенно дьявольская монета, что
они даже просто иногда не читают специально, чтобы отдохнуть. Настолько много заказов поступать, потому что есть люди, в основном, да, работающие на себя. Столько заказов, что, говорит, я иногда специально не читаю, чтобы у меня просто было время отдохнуть. А раньше была полная безнадега. Ну, пользуйтесь во благо и убирайте эти денежные всякие препятствия, как только они начинаются. Не ждите долго. Всем удачи, я пойду еще делами займусь. Наверное, сегодня уже не сниму, потому что устала. Достаточно и того, что сняла на сегодня. Всего хорошего.